Здравствуйте. Новая тема. Полез под коврик в салоне на пассажирском месте. Обнаружил вот здесь металл весь полопавшийся. Полик салона. Но здесь было всего гораздо больше. Это я вырезал. Теперь будем восстанавливать. Это, естественно, я полуавтоматом проварил эти трещины. Они не являются несущими. А здесь будем делать немножко по-другому. Чуть позже продолжим. Ну, продолжаем. Вот что получается. Солнце тут светит у меня изо всех сил. Вот. Для работы использую старые огрызки от днища Нивы. Имеется в виду нового днища, которое я варил в прошлом году вот в эту Ниву. И края остались, вон он еще кусочек. Там просто на обвод такой подходящий под дно. Вот сейчас вошер с этой стороны просохнет. Вошер — это восстановитель ржавчины. И вот так вот мы это дело приварим. Вот так приварим, как и здесь. Потом здесь сделаем. Ну, дальше покажу, что получится. Ну, вот такой результат. В результате восстановления пола было произведено сегментами. И поскольку надо было точно попасть в лонжерон, вот здесь приварен он, то я, скажем так, ушел от точной разметки детали. То есть можно было бы ее целый день там выпиливать, выделывать, обстукивать и тому подобное. А на работу у меня это ушло, ну, с завтрака до обеда. Сейчас 4 часа, где-то начал я часов, наверное, 10, пол-11 примерно. Вот, спокойненько все сделалось под доступных материалов. Такие дела. Все, всем спасибо за внимание. Работа закончена. Сварочная имеется в виду. Остальное уже мелочь.